ТСЖ «Архангельская» второй год подряд участвует в губернаторской программе «Мой подъезд». Ее результат в 37-м доме одноименного поселка радует жителей уже почти год. Оригинальный дизайн с применением дерева даже принял участие в областном конкурсе. В прошлом году отремонтировано 3 подъезда. В этом году планируется так же самое 3 подъезда отремонтировать. То есть в общем у нас 3 дома, 6 подъездов. В данном год закончен практически 1 подъезд, остались завершительные работы, то есть максимум по времени еще неделя. В каком состоянии были подъезды, еще можно увидеть в 40-м доме, где работа кипит на этажах. Здесь запланированы замена дверей на пластиковые и светильников на энергосберегающие. Старое покрытие стен и потолков обновят. Цвет краски согласовывался с жителями. Решаем эти вопросы наиболее экономически целесообразным путем, поэтому, как говорится, что есть, какие-то обычные используются нейтральные цвета. Допустим, у нас на этаже мы сделали персиковым. Программа «Мой подъезд» – программа софинансирования работ. Большую часть средств на преображение парадных выделяет правительство Московской области и администрация муниципалитета. От жителей требуется только 5% вложений. ТСЖ «Архангельская» уже обновила половину подъездов в домах.